Добрый день, уважаемые подписчики и зрители канала «Везувий, печи, дымоходы и чугунное литье». Чугунные печи-камины, пожалуй, одно из самых интересных классических решений для отопления загородного дома. Теплоемкий металл, быстрая передача тепла в пространство, надежный чугун. Все эти характеристики всегда были в моде. Сегодня я расскажу вам о печи-камине «Везувий АСТ-13» классической модели из качественного ГОСТовского чугуна. Печь-камин сконструирована для пристенного размещения и рассчитана на обогрев помещений объемом до 200 кубических метров. Номинальная выходная мощность печи 13 киловатт. Давайте сразу покажу размеры печи. Ее высота составляет 72 сантиметра. Ее ширина в самой широкой части тоже 72 сантиметра. А ее глубина вместе с ручкой составляет 50 сантиметров. При первом же взгляде на печь-камин бросается в глаза большое панорамное стекло, установленные на двери. Стекло из керамического сплава имеет диагональ 45 сантиметров. И при этом при эксплуатации выдерживает температуры до 650 градусов по Цельсию. Примыкание стекла к рамке двери проложено термостойким керамическим шнуром, обеспечивающим газоплотность топочной камеры. Чугунная дверь не деформируется при нагревании, ее не ведет и даже не коробит при длительной работе. В нижней части двери справа и слева расположены две поворотные заслонки, с помощью которых регулируют объем подачи воздуха в поддувало на первичный дожик. Чем сильнее открыты заслонки, тем больше воздуха будет приходить в топку и тем сильнее будет гореть пламя. Дверь печи-камина АСТ-13 оснащена еще одной системой подачи воздуха. Это подача воздуха на само стекло с его внутренней стороны. Такую подачу еще называют системой «чистое стекло». Кроме притока кислорода в топку, приходящий воздух отсекает дым и пламя от стекла. За счет этого внутренняя поверхность стекла не собирает на себе сажу и копоть. Ручка управления системой «Чистое стекло» находится с правой стороны камина прямо над дверью. Основная ручка открывания двери полая. В процессе работы печи она нагревается минимально. Механизм запора двери притягивает полотно к рамке и помогает обеспечить герметичность топки. Сама топочная камера сделана из чугуна. Боковая и задняя стенка изнутри дополнительно защищены накладными чугунными панелями. Такая футировка позволяет дольше сохранять тепло, экономить топливо и равномерно распределять тепловые потоки в помещении. Панели декорированы узором в виде кирпичной кладки. Между стенками печи и чугунными панелями есть пространство, которое по бокам не только увеличивает толщину стенки, но и служит каналом подачи воздуха в верхнюю четверть топки под пламя-гаситель. Именно в этой области происходит догорание дымовых газов. Вторичный дожик обеспечивает максимальный КПД печи и эффективное сгорание топлива. Воздух приходит из поддувального пространства, поступая сюда даже при закрытых заслонках подачи воздуха. Пламя-гаситель в печи чугунный, большой, съемный. Он расположен в верхней части топки и почти полностью перекрывает просвет топочной камеры. Заставляя пламя делать оборот сзади наперед, пламя-гаситель также обеспечивает сгорание дымовых газов в пространстве топки. Это еще один элемент максимальной теплоэффективности печи. В нижней части топки перед дверкой установлена декоративная планка. Она необходима для защиты от выпадения горящих углей или дров при открывании двери печи-камина АСТ-13. Дно топочной камеры выполнено в виде одной большой колосниковой решетки. Щели в нижней панели топочной камеры помогают ухаживать за топкой, убирать несгоревшие угли и золу. Для упрощения обслуживания топки на нижней панели есть механизм сброса золы во время работы печи. Часть колосника сделана подвижной. С помощью ручки на передней панели печи-камина колосник проворачивается. Зола и мелкие угли ссыпаются в отверстие неподвижной части колосниковой решетки. Ручка сброса зольных отходов установлена вот здесь, в нижней части слева от двери. Патрубок дымохода диаметром 150 мм. Он перекидной, может быть установлен как сверху, так и сзади, что заметно облегчает выбор варианта монтажа печи-камина АСТ-13 в помещении. Сам патрубок крепится к печи на болтовых соединениях, а свободное отверстие закрывается металлической заглушкой. Внешний вид печи-камина стилизован под старину, с литым узором по боковым поверхностям. Такой дизайн хорошо подойдет под многие распространенные сейчас интерьерные решения. Термостойкая черная краска, которой покрашено изделие, придает печи-камину стильности и подчеркивает строгие очертания. Печь-камин «Везувий АСТ-13» – выгодное решение для любителей классического стиля в интерьере и приверженцев
красивых, комфортных акцентов в дизайне помещения. Такая печь-камин подойдет для любого дома, в котором станет надежным источником тепла. Канал Везувий печи, дымоходы и чугунное литье желает подписчикам и зрителям горячих печей, теплого дома и до новых встреч в эфире.